поворачиваешься вот так, потом поворачиваешься. Ну. Ну, и тикток кто думаешь, что ты там потянула, а здесь я выпустила дым? Нет, это пад. А что и ты, сидишь ты? тут? Мы с тобой сижу, пержу, что ты хочешь? Правильно? Я попукаешь. сука, мы с тобой играем. Чуть-чуть, потому что я одну жду, а он, понимаешь, и скажу, где там поиграю и приду. Дед его выиграл, потом не выиграл. А Дед... знаешь, кого он... на кого он меня применял? На коляску. На коляску. Я бы тоже сделал бы на его месте. На его, на его месте так же поступил бы. Надо какое-то разнообразие. Ребята, потапайте, пожалуйста. Меня раздражает. Три карточки сам... играют Три. с тобой или две? Давай две. А что ты на улице? Ну просто сижу, вид, вид, воздух свой же нюхаю. Жарит ебать, типа, за что мне предупреждение пришло? Говорит, я ж не курила, это пар. Сидит, блядь, тянет. Коль, спасибо большое, сидит, тянет. Так это там реально, на буз, там реально пар. Выйду на бутс, там реально пар. Да, нехай их дожить до коляски в натуре, так что нафиг не взбухать. Ну разве что он там коляски по-моему уже починить ту розетку наконец-то. А ты что, Женя, дела? Расскажи мне, что ты сегодня делала? Я вас видел, вы упали, да? А? Что? Вы сегодня с Юрком, да? Юрка молодец. Упала сегодня с Юрком. Юрка сегодня молодец. Сегодня Юрка молодец, по шейку окунулся, красавчик. Скоро будет сидеть. Минуту-полторы сижу, да. Ну, понял. Перчик я это. Вам... Братанчик, да это самый, Саня. да по возможности понял. Это ж ты ж понял. Ну, кто против нее? Она ж, она ж никакая, понял здесь вообще. И команда у нее никакая. я типа. решила, не, не спасибо. Так, спасибо И... Имеет ли место быть, понял, Саня? Смотри сам. Имеет ли место, место быть перчатку? Бросай. Не имеет, братанчик. Я, ну, как бы 17 такая. нет, вообще 17 винов, как бы хотелось бы обстоять. 17 винов, как бы хотелось отстоять. Будет неприятно, если эта бестья заберет 17 винов. Она же потом себе цены хуй служит, ты понимаешь? Она будет парить это в адвокатах. Это правда, это правда. Ребята, x3, давайте попробуем, командочка. Понимаешь, мы не собраны, мы немножко не готовы. Коль, спасибо большое, независимая, спасибо, не ребята. Но... Есть такая возможность в нашем городе, спасибо. Ребята, x3, пока x3, э, рахунки не попробуем порывать, ребята. Может кто съесть. Попроб попробуйте перебить, и правильно? То есть ты, ты, стараешься да, максимально общедоступным языком максимально объяснить, чтобы люди поняли, да? да я да, понял. Да, Александр, Виктория, спасибо большое. И на этом мы ставим одну жирную точечку. Витаха, спасибо, Саня, да спасибо бога, большое. Дядя, я уже не в ресурсе. Если бы я знала, что у меня есть команда, я бы уже тут выделалась. Так я сижу, молчу, Александр, и игры-то ради бога. Собирайте вины, вы молодцы, вы хорошо. А что ты оправдываешься, не понимаю? Текила, я да спасибо. Правда, я тебе говорю просто. Юра, ты какая-то, с Юрой ты более, более поувереннее себя ведешь. В смысле с Юрой? Я до Юры же сегодня не ходила. такие Ну, вообще, с кем-то когда ты, с кем-то другим я играешь, отвеч. ты более поувереннее себя ведешь. Та, да ничего ты удобного, уже ты рассказываешь. Ну как это? Ну я, не знаю, это это не как ты больше такая Ти роз... Боже, жінь, ж ти, роздув. ти там бачиш, з ким я як я? Ти ж на моїх ефірах з до ночі рішу. Звісно, настюка, конечно. Це 100%, так. Спиш, що бачиш, щоб ти настюху подивися, як вона з ким себе веде, розумієш? Сидить, сука, на одного пончика не може пропустити, в 8 утра вже ця голова, блядь, сидить, понімаєш, до, до трьох часов дня і каже, що бачить, як я в ефірі себе веду. Добрий день. <реш> Ребята, всі по екранчику, просто нажміть, балов, хоча б, щоб було так, ну. Трехзначное а число. Ты думаешь, ну, реально да. лайки, лайки реально спасут работу? Это, ты думаешь, ну ты, ты правда потом... Конечно, процентов. Я думаю, что да. Они первые 30 секунд работают, Настюх. Ты прям знаешь, ты прям этот тикток менеджер да. Давай что проверим с тобой. Нет. Давай сейчас с тобой проверим. Я тебе сейчас докажу. Давай. Давай, смотри. Сейчас что мы делаем? Мы сейчас с тобой заканчиваем этот батл. Смотрите, мы сейчас заканчиваем этот батл. И я, я кидаю тебе заявку, ты пока миссию не принимаешь, мы ждем где-то секунд 10, все максимально стучат, досмотрим, когда доходит до минуты, до 4 минут 20 секунд, потом она перестает расти, и все все равно стучат, перестает расти. Поднимемся. А ты, то есть, ты сомневаешься в моих словах, правильно я понял? Нет, я говорю, что подиваемся, что сомневаюсь. Не можешь. Стой, подожди. Ты, получается, сомневаешься в моих словах. Правильно? А даже если сомневаюсь, а как тебе, блядь, пизду раздуваться? Это на что-то повлияет, Женя, конкретно. На что справляется, то мої сомнения. Вот так вот. Вот так. Да, ну вот він считаєш, что все, що не говориш, все, що не пукається, горота не вилити, це все істина, понимаешь? Это все правда, это все истина, это нужно слушать и нужно себе наматывать. Ну, ты, конечно, говоришь про пуки. Чё, ты, почему ты говоришь про пуки постоянно? Вот ну, так вот мне нравится, как да. тебе разница. Вот так вот мне нравится. Ты про пука? Это... Да, да, именно да, именно так. Так, ребятки, всем огромное спасибо. Спасибо за лайки. Отлично. Александр, Антик, спасибо. Три перчатки у нас есть. Саня, Антик, спасибо. Витаха, спасибо. Независимая. Коля, текила. Автопригон Днепр, спасибо большое. Ребята, стучим по экрану уже, стучим. Начинаем стучать. Стучим, стучим, стучим. Ребята, все вместе. Постучим. Первые 30 секунд. Вот смотрите. Постучим, стучим, стучим, стучим. Вот смотрите, стучим. Вот смотри, братан. Вот смотри, время пошло. Вот оно все охуенно растет. У нас растет и у нее растет. Но у нее поменьше растет, потому что у нее онлайн поменьше будет. Вот смотри. Сейчас оно до какой-то момента... Ничего не кидайте пока, мисс. не Ни розы, ничего не кидайте. И до какого-то момента просто оно перестает вообще расти, блядь. Просто перестает. Все! Все, видишь, уже не так активно. Ну да, видишь, вот, ну вот. Все. Все, ребят, все. Не лайкает. Лайкает, Алло что скажи, Ксюша, чтобы потом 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 ну начало, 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 начало. потом ты потом по экранчику потом потом Слышишь? Скажи. потом э -э расскажешь вообще? Ничего. потом потом Ты потом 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 Ты не выспалась, Я... ты не выспалась. Не, я выспалась, все хорошо, у меня все прекрасно. Ну а что такая грубая по отношению ко мне? Да ну грубо, ты за Ты грубишь, Женя, потому что отзеркаливает твои отношения до меня, понимаешь? Какое? Элементарно. Она, что тут? Она сидит, у нее никого нет, туда-сюда, зашла. Нет, так я это говорю, Настя, я это говорю всем. Нет, смотри, смотри, я имею право так говорить, потому что нас побольше, нас, я говорю, исходя из того, что нас побольше, понимаешь? Понимаешь, я поэтому говорю. Кабина гусь, знаю, братан, знаю, в курсе, слышал, да, спасибо большое. Ребята, две розы, будем продавать розы или нет? Виктория, Алик, спасибо. Начни еще блокировать свой онлайн 60 человек, чтоб сидела с двумя. Начни блокировать, блядь, давай. Начни блокировать, уже голос повышает, давай. Я не буду блокировать, я блокирую только хейтеров, и все. Пообещай нам. Алик, спасибо, Алекс, спасибо, спасибо огромное, спасибо. Так, парни, нужна перчатка. Перчатка нужна, Алекс. Берег, Бодя, поставишь перчатку. Борь, все, Александр Антик поставил, Бодя, не надо. А, ребята, да я забыл, там из нас вино, ребята, командочкой пробуем, там из нас вино, они будут нормальные рахунки работать, ребята, они большое, будут сильные да. рахунки работать, там треба командочка, по пончику, нам треба собрать все вины срочно. А зачем? Александр! О, у нас перчатки ребята, на перчатку, пончики и килька, и выше, спасибо ребята, у большое, консолочка, ребята. Ими, на перчатку. Берег, Богдан. Ладно, ну, все Райманс, братан! Побачили какую-то именно нотку, какое-то огрызание, понимаешь, сорвались с цепи, блядь, просто сорвались с цепи. Чуть-чуть, что кто то кто-то грызнулся, и они уже защищают вины, просто я не могу. А, то есть это неправильно, правильно я понял? Да, да, Ирочка, кинь туман, хай будет. Это неправильно, Настя? Не, ну, возможно, это правильно, для команды это да. Но, ну, не о, такие же рахунки делать, понимаешь? Звукнуть тебе я не знаю, чего. У меня телефон, я. мне нужно обновить телефон. Слышь, давай я, я тебя с виду сейчас слышишь, подожди, Настя. Давай а, я тебя так сейчас сведу с одним парнем. С кем у тебя сейчас посмотрю, если он в онлайне, блядь, не ма его. Блядь, жалко, не ма его. Ну короче. спасибо. Не, есть один парень, там понял. С Индии. С Индии есть парень один. Вот тебе с ним как раз было бы неплохо поиграть. У вас бы такой интересный тандемчик. Тандемчик бы получился довольно интересный. Тандемчик. Мучать мочать Тандемчик. Индии, блядь. Тебе, кстати, блядь, было бы интересно с бесами, если бы ты поиграла. Да надо поиграть, но ну, же только вечером выходит. Ты бы ты нормально подружала, мне кажется. Да, ну я так не могу. Как это не ты может? Ты рассказываешь, не может, блядь! Ой, блядь, прибедняется, ты не блядь. Можно тебя доборить и добирать в 18 не очень Слышишь, э, малышка, а ты может, делала Юрку? Вот делала Юрку перчатки? Слышишь, как ты делала Юр... а, вопрос. А, с Пакистана он хочет. То, что? Сейчас был какой то паровый вопрос, да? Нет, смотри, я тебе предлагаю. Я ты, ты, за то, чтобы... ты за то, да? чтобы разноображивать свою сексуальную жизнь со своим мужчиной? Да. Да? За это ты? Ну-ну-ну, Женя, давай. Смотри, попробуй сделать Юрке приятно. Называется Маргунчик. В общем, берешь его. Можно, но ты тип, конечно, я в шоке. Ты мне Маргунчик не Я еще не договорил. Я еще не договорил,